Всем привет, уважаемые подписчики моего канала, хейтеры и просто зрители. Сегодня новое видео, как всегда, каждый день снимаю сейчас. В общем, вот, сегодня пока не о листьях вообще видео. Как вы помните, вам покажу, Серег. У нас есть два изделия. Это вот дровница и есть вот такая подставка под этот. Ну, под эти, каменный набор, вот. Смотри, дровницу сними, рисунок у дровницы. Вот. Как вы видите, они по эскизам разные. То есть они и по стилю разные, и по эскизу разные. Но так выбрал у нас заказчик, поэтому это не нам судить о его вкусах. Вот, он выбрал, мы изготавливаем. Смотрите, но нам еще дали задание сделать дверцу на камин. Она туда же, то есть она будет стоять там, где будет рядом стоять вот как раз это все. Что надо сделать? У нас была задача соединить, как бы, чтобы она подходила и к дровнице, и к каминному набору. Смотрите, что мы сделали. Вот, низ у нас повторяет узор, который у нас на дровнице. Вот видели, да, там это элемент. А верх у нас повторяет узор этого с каменного набора, то есть винограда, ну лозы, не винограда, уж лозы, потому что там дерево, вот. Ну просто кора, вот. Растительность, в общем, короче говоря, там. Все вот таким макаром мы вышли из положения, видите, ребята, и оно будет сочетаться сейчас у нас и с дровницей, и с каменным набором, и вообще будет в одном стиле, вот. Я не говорю, что это правильно, или там сейчас такие устанут у меня художники, у которых там супер вкус, они знают все стили, там как это что рисуется, как это все делается. Я не претендую. Но вот я вот вышел вот из положения вот так, и мне кажется, это самый вот идеальный вариант вот сделать вот именно вот так. Взять что-то оттуда, что-то отсюда и соединить это. Вот. Так что вот, я не знаю, какой-то стиль, конечно, это уже... И не модерный, и ничего. Ну, короче, это какое-то вот чудо-юдо, так сказать. Чудное юдо-юдное. Вот. Все дела. Вот, об чем как раз хотел сказать. Смотрите еще, когда рисуете эскиз. Смотрите, мы сначала нарисовали рамку. Это уже чисто размер рамки. И рамка из уголка, потому что там притвор. Все дела. Обрисовали уже с зазорами сами дверцы у каминного набора. У дверь всегда должен быть зазор у каминных наборов. Почему? Потому что идет расширение металла, потому что там нагрев идет. Вот. Там еще будет стекло термостойкое стоять с задней стороны. Все, и потом уже в эти размеры мы уже нарисовали весь узор. Все, и у нас уже все есть, картинка вся общая есть. Просто есть некоторые люди, которые просто обчерчивают проем и уже начинают рисовать узор. Не учитывая, что идет толщина рамки, толщина самих дверок. Вот это все надо учитывать, убавлять. Либо рисовать, либо просто убавить и нарисовать. Но нам было проще разрисовать и как бы этот сделать. Вот об этом хотел снять видео. Кому оно поможет, это хорошо, отлично. Я буду только рад. Поэтому ставьте лайки, ставьте дизлайки. Подписывайтесь на канал называется Игорь Кошелев на YouTube. Подписывайтесь на группа называется Железное хобби ВКонтакте. Вот. Всем пока.